My name is George Garcia. Меня зовут Джордж Гарсия. And Георгий, yes, Георгий. That's right, it's Russian for George. Very Жора. Good, Георгий. Жорик. Жора. Жора. Okay, that's good. Yay. Yes, yes, yeah, that's right. He was saying I was born in Cuba. Он говорит, что я родился на Кубе. Жора с Кубы. And I'm a servant of the Lord and a student of these courses. Я слуга Господин и ученик этого курса, этого класса. The distinct pleasure of getting to teach a little bit among you. И мне приносит это удовольствие быть среди вас и учить этому. Tonight we're going to talk about the art of spiritual listening. Сегодня мы будем говорить об искусстве духовного слышания. And we're going to talk about it from the perspective of listening to other people. И мы будем говорить об этом с позиции слушания других людей. And the reason we're going to do that is because it turns out that as we hear other people, so we hear God. И почему так происходит? Когда мы слушаем других людей, таким образом мы начинаем слышать Бога. Sorry. So a lot of what we're going to talk about really amounts to practicing how we do that. И поэтому очень многое, о чем будем говорить, в основном как бы связано с практикой. Каким же образом мы это делаем на практике? And so I just wanted to address the issue of wanting to learn from the Lord, to be trained, and the need for practice. И также я хочу разобрать вопросы. Наше желание учиться от Бога и желание практиковать это, применять на практике. And I'm going to give you a couple of examples from my life to help. И затем я приведу несколько примеров из своей жизни. The first was when I was a part of a church in Southern California in Garden Grove. Первый пример, когда я был частью церкви в Южной Калифорнии, Garden Grove. And I came to thank you. Turns out I don't need that, huh? But I'll use this watch. And it turns out that while I was there, the Lord began to work with me on a deeper spiritual level. И когда я был там, то Господь начал работать со мной на более глубоком духовном уровне. Many things were happening in the spirit. И многое происходило в духе. But in particular, for this example, the Lord gave me a couple of dreams. Но этот пример частный, то Бог дал мне несколько снов. They were very similar, and they were back to back. Они были очень похожи друг на друга, и они как были последовательны друг за другом. Они шли один за другим. The second was slightly different from the first. И второй чуточку отличался от первого сна. And the second was more disturbing than the first. И второй сон он больше беспокойства приносил, чем первый сон. It turns out that it was Saturday, the next day Sunday. Это было в субботу, а потом на следующий день воскресенье. And I could tell that it was about the church somehow. И я мог точно сказать, что каким-то образом это связано с церковью. So I went to the pastor and I told him the dreams. Я пошел к пастору и рассказал ему эти сны. Now here's the thing: I had no training, no practice. И вот в чем дело: у меня не было никакой практики до этого опыта. And neither did my pastor. И такого же не было опыта у моего пастора. So he and I talked about it. We prayed about it. And we just left it alone because we didn't know what else to do with it. Мы говорили об этом, молились об этом, и просто оставили это само по себе, потому что не знали, что с этим делать вообще. The next morning on Sunday we had two services. И на следующий день, воскресенье, у нас проходило два служения. The second service was disturbing over the first. И второе служение было более беспокойным по сравнению с первым. There was trouble in the second service. Возникла проблема на втором служении. And here's what disturbed me the most about the whole thing. И вот что беспокоило больше всего. Was that God spoke to me? Сказал ли это Бог мне? And I didn't know what to do with it. То есть Бог это сказал мне, и я не знал, что с этим делать. I had no training. У меня не было никакой подготовки. And I had no practice. И практики не было, опыта не было. So the trouble came to pass, and it didn't have to. What the problem on Sunday morning did not have to happen. И эта проблема в воскресное утро не должна была как бы произойти. Yes. Now here's the opposite of that.
И вот противоположность, на противоположной стороне что было? A few years later, I was an associate pastor at a church in Southern California. Пару лет спустя я был помощником пастора в Южной Калифорнии. And they had had all kinds of difficulties. И они также проходили всевозможные трудности. The Lord is kind in placing me in areas of difficulties. Такое ощущение складывается, что Бог меня помещает в различных трудных обстоятельствах. Шутка, конечно. It's a joke. Okay, and then Lord gave me a dream. И затем Бог дает мне сон. And in this dream, there were a couple of vehicles, cars, trucks. И в том сне было несколько транспортных средств, машины, какие-то грузовики. I knew one belonged to the pastor. Я знал, что один принадлежит транспорт пастору. And I knew one belonged to someone else in the church. И второе транспортное средство еще кому-то в церкви принадлежало. And the one that belonged to the other person in the church was causing trouble for the vehicle the pastor was in. И такое ощущение, что транспорт как бы члена церкви препятствовало транспорту пастора. So I was able to go to the pastor and say, "Pastor, here's what the Lord has shared with me. We prayed about it. I gave him the best interpretation I understood at the time, and he was able to do something with it." И что я сделал? Я пошел к пастору, рассказал ему о сне, рассказал, как я это понимал, и он молился об этом, и он как бы предпринял свои действия со своей стороны, что он мог. So the difference between the two times. И какая была разница между этими двумя случаями в моей жизни? Was when I had some training and some practice. Потому что в одном случае у меня было обучение и был опыт. And the body of Christ didn't have to suffer. И в таком случае тело Христово не будет страдать от этого, от недостатка обучения или опыта. The greatest pain that we can have is to see our fellow brother suffer. Самая большая боль, которую мы испытываем, когда видим, что наш брат или сестра страдает. So we must choose. Поэтому нам нужно сделать выбор. Will we be willing to try to understand what the Lord is saying? Захотим ли мы понимать, что Бог хочет нам сказать? Will we be willing to go through training? Захотим ли мы пройти процесс обучения? Will we be willing to practice? И захотим ли мы пройти процесс практики? Опыт приобрести. So that Christ's body can be made complete and whole. Для того, чтобы тело Христово было полноценным и целостным. All right. Let's pray together. Давайте помолимся вместе. Lord, we thank you for this evening. Господь, спасибо за этот вечер. Father, may your words be spoken and heard. Пускай твои слова будут сказаны и услышаны. And Father, to him who has an ear, let him hear. И пускай кто слышит, услышит это. In Jesus' name, amen. Во имя Иисуса, аминь. All right. Well, like I said, we're talking about the art of spiritual listening. И как я сказал, мы говорим об искусстве духовного слушания, слышания. And so I want to give you a definition of what that is. Я хотел бы дать определение, что это такое. Yeah, sure. Go to your page 23. Откройте 23-ю страницу в ваших учебниках. Okay, and this particular definition is not on your page 23, but it's helpful. Ну, этого определения нет, но я вам его скажу. Okay, in the Old Testament, the word for hear or listen, shama, included physical attributes. Mm-hmm. Say it again. In the Old Testament, the word for hear or listen included physical attributes of hearing. И в Ветхом Завете слово слушание или слышание описывает физические атрибуты этого действия. But developed the further meaning of acceptance and understanding of the words heard. Again? But developed further meaning of acceptance and understanding of the words heard. И затем развилось дальнейшее значение, это принятие и понимание слов, услышанных слов, и послушание, и, то есть послушание тому, что вы услышали. You want to write this verse down, Proverbs 8:34. Вы можете записать это, притчи 8, Proverbs? Proverbs 8:34. Притча 8:34. Obedient hearing brings blessing. В английском переводе это звучит как послушное слышание приносит благословение. While judgment comes against the refusal to listen. В то время как те, кто отказывается слушать или слышать, на них приходит суд. And in the New Testament, we refer to simple hearing and obedience, but it's often used to denote hearing with faith. И в Новом Завете очень часто об этом говорится как простое слушание и послушание, а также слушание с верой.
вместе с верой. And Jesus directs a blessing to those who hear and obey. И Иисус говорит, что те, которые слушают и слушаются, к ним приходит благословение. So you can write this verse down. It's Luke 11:28. И вы можете записать это Луки 11:28. And it says, "Blessed are those who hear the word of God and obey it." Блаженны или благословены те, которые слышат слово Господа и слушаются. And why is that? Почему так происходит? It's because when we hear something and do nothing with it, потому что когда мы что-то слышим и ничего не предпринимаем с этим, that's not very worthwhile. То никакой ценности это не приносит. Has little value. Никакой ценности, никакого вообще пользы. Okay. So what are the and so you guys, is it okay if I ask them questions? Yeah. What are the two greatest commandments? And you can stop me anytime you какие want. Какие самые две большие заповеди, которые существуют? Love the Lord and your neighbor. Okay, perfect. Да, so, идеально. Yes. Love the Lord your God with all your heart, mind, and soul. And love your neighbor. Возлюби Господа всем сердцем, всей душой, возлюби ближнего своего. Yes. And so the process of communication is a process of love. И поэтому процесс коммуникации, общения это процесс любви. What kind of love do we have for God if we never spend any time communicating with him? Какая любовь вообще у нас может быть Богу, если мы никогда время не проводим вместе с Ним? And he holds very highly communicating with others. И Он очень высоко ценит наше общение друг с другом. Loving others. И любовь друг к другу. It helps no relationship, it is no relationship to have someone you never speak to. И как бы нет никаких взаимоотношений у вас с человеком, если вы никогда с ним не общаетесь, никогда с ним не говорите. And it's only half as good if you're doing all the talking and none of the listening. И только половина пользы приносит такая ситуация, когда вы только всегда говорите и вас всегда слушают. Some would say it's even worse. И некоторые говорят, что это даже худшая ситуация, с которой только могут быть. Some of you have friends and spouses that talk all the time and you never get to say a word. И поэтому, когда у вас бывают супруги или супруг или супруга, которые постоянно говорят, и у вас никогда нет возможности сказать слово. Okay, I got a time for that. All right. Okay, so here's a couple of distinctions things to think about for spiritual listening. И вот некоторые отличия духовного слушания, некоторые отличительные особенности. Spiritual listening is quite distinctive or different from simple listening itself. Духовное слушание отличается от простого слушания. Let's see. To listen spiritually, we must slow down our minds and allow a divine curiosity to permeate our thinking. Для того, чтобы мы были духовно слушающими, нужно немножко свой разум, свой интеллект притормозить, и чтобы у нас появилось такое любопытство небольшое, пробилось внутри. Curiosity creates a passion to listen. Любопытство приводит к страсти слышать, слушать. And it tells others that we care about them, we value them. И также это другим указывает на то, что мы заботимся о них и мы ценим их. It tells God that we care about him and value him. Также Богу мы этим передаем, что мы заботимся о нем и мы ценим его. Romans 12:10, you can write that down. Римлянам 12:10. Можете потом прочитать. Be kindly affectionate to one another with brotherly love and honor, giving preference to one another. Как бы почитайте один другого выше себя, проявляйте любовь. Братскую любовь друг к другу. Spiritual listening is a function of a godly character. Духовное слушание это есть черта благочестивого характера. And it's been said that 90% of our problems can be solved if we just talk to each other. И обычно говорят, что 90% всех проблем можно решить, если только мы будем друг с другом говорить, общаться. So when we listen to others, we're valuing them. Поэтому когда мы слушаем других, мы их ценим, проявляем свое как бы внимание. Yeah. Let's see. Spiritual listening draws us closer to one another. И духовное слушание приближает нас друг к другу. And listening helps foster and develop unity. И также слушание помогает развить единство. Not listening leads to folly. Folly. Foolishness. И неслушание наше ведет к глупости. Proverbs 12:15, you can just write it down. Притчи 12:15. Fools think their own way is right. Глупец думает, что его путь праведен. But the wise listen to advice. Но мудрые слушают совета. James 1:19.
Иакова 1:19. So then, my dearly beloved, let every man be swift to hear and slow to speak. Поэтому, мои возлюбленные, пускай каждый человек будет скор на слушание и медленно разговор на слова. And here's a good example. We all have two ears and one mouth. И вот хороший пример. У нас два уха и один рот. So listen twice as much as you speak. Поэтому слушайте в два раза больше, чем вы говорите. It's an easy rule of thumb. Это очень легко. People tend to have the mindset that they should be the ones listened to. И у людей обычно такая тенденция, что их должны слушать. Yeah. We've all done it, and we've all had that done to us. Мы все так поступаем, и мы все встречались с такими ситуациями, когда к нам так относились. Yeah. All right. James cautions readers not to speak evil of one another. И Иаков предупреждает своих слушателей, чтобы они не говорили злое друг о друге. So when we do speak, speak well. И когда вы встречаетесь, сходитесь, говорите хорошее. And we'll talk about that in just a little bit, what occurs when we do speak evil. И мы поговорим также немножко о том, что происходит, когда мы говорим о плохом, о негативном. And such evil speaking was referred to by the ancients as the third tongue. И как древние говорили об этом, это злые разговоры, это как третий язык. Because it destroys the speaker. Потому что это разрушает самого говорящего человека. The one spoken to. Того, кому он говорит эти слова. And the one spoken about. И того, о ком вообще идет речь. It just destroys everybody. Просто это всех уничтожает. So, it's worthwhile to go through a period of counting our words. И поэтому стоило бы пройти период взвешивания наших слов. Be careful of what we say. Будьте внимательны в том, что вы говорите. The truth is that it's not just a person who's listening. И истина в том, что это не только тот человек, который слушает вас. But in fact, the heavenly host is listening. Но также небесное воинство слушает вас. The Holy Spirit is listening. Дух Святой слушает вас. And we are given authority when we are careful with our words. И нам дана власть, когда мы очень осторожно используем наши слова. When the ancients gave a blessing, когда древние благословляли, it was done. Кого-то, то оно так и происходило. And it was sealed by God. И это было запечатано Богом. And power was sent out. И Бог давал свою силу, спускал. And so it was done. И поэтому это так и совершалось. Could not be said over again. И невозможно было это переделать как-то. The person who spoke those words carried great authority. И человек, который произносил эти слова, обладал большой властью. Because they stood by their words. Поскольку они стояли, они отвечали за свои слова. And so should we. Таким же образом надо действовать и нам. All right. So let's look at your page 20. И давайте 23, isn't it? Посмотрим на вашу страницу 23. Your page 23. It says five levels of listening. Называется пять уровней слышания. And if you look at your little chart, the pyramid. И вы посмотрите на эту небольшую пирамидку. You'll see that there's five different levels. И вы видите, что там существует пять различных уровней. The very top one says empathetic listening. Первый уровень называется эмпатическое слушание. Yeah, so empathetic means sort of walking in the other person's shoes. То есть эмпатия, вы одеваете туфли другого человека или влезаете в его шкуру. But whenever you see the word empathetic, just replace it with the word spiritual listening. И когда вы встречаете это слово эмпатия, просто замените или представьте себе духовное слушание. Because in fact, when we're trying to listen and walk in the other person's shoes, we're really wanting to hear from God. И всякий раз, когда мы пытаемся одеть туфли другого человека, на самом деле мы хотим услышать Бога. There are four other levels below it. И еще есть следующие четыре уровня после эмпатии. And we've all spoken at all those levels one time or another. And we've all spoken at those levels. И мы уже говорили об этих уровнях. So let's look at the first level. The first level is called ignoring. Поэтому первый уровень игнорирование. Yeah. So what everybody knows what ignoring means? Все знают, что такое игнорирование. Yeah, you've either had friends or you've had a spouse who's done it to you really well. You've either had friends or a spouse who's done it to you really well. У вас есть либо друг, либо супруга, которые очень хорошо это делают в вашей жизни. Игнорируют. Yeah, yeah, yeah. It sort of means turn your back to the individual. It's a non-valuing of the person. То есть повернуться к этому человеку спиной и никакой ценности вообще не проявлять, ну, не оценивать, не выражать, что вы его цените. Here's the next one, it's pretending. Вот это идеальное притворство.
Yeah, now pretending is, in my opinion, worse, but only because you can't tell sometimes. At least when somebody ignores you, you know they don't want to talk to you. Pretending, you can't tell if the person's not valuing you. Притворство, то есть вы не говорите, что человек не ценит вас. Yeah, so for me it's even worse. Поэтому для меня притворство даже хуже. When somebody ignores you, at least you know they don't want to talk to you. Когда кто-то вас игнорирует, вы по крайней мере знаете, что они с вами не хотят говорить. So it's kind of like a halfway stance, like you're wondering what they're saying, but you just don't care. Поэтому как бы вы стоите себе, слушаете, но вам вообще по барабану. Параллельно. Now here's selective listening. И вот избирательное слушание. Yes, selective listening is kind of like lying. И избирательное слушание похоже вообще на ложь. Yeah, and so what you're doing is you're saying, let me pull out what this person's saying, and maybe I can use it against them later. То есть человек думает, ладно, послушай, что он будет говорить, я выберу это, выберу то, и потом я как-то применю это против него. Let's see, the last one is attentive listening. И потом внимательное слушание, быть внимательным, внимательное слушание. Attentive listening. And attentive listening, you're focusing, you're listening to what they're saying, but you're probably introducing a lot of your own stuff that's going on in your life in the midst of listening. Вы слушаете, что вам говорит человек, но в то же самое время вы рассказываете ему, пытаетесь втолкнуть, что происходит в вашей жизни. And that's what they mean there by autobiography. И вот что они имеют в виду, когда говорят биография. It just means my own story. Ну, должна быть биография, то есть моя личная история, моя личная жизнь. So you're not listening to the other person's story. Поэтому you're really. Вы не слушаете историю другого человека, жизнь другого человека, свою пытаетесь протолкнуть. Okay, and you have a little chart down there. It says this 10% of communication is spoken, 30 is from inflection or tone, and your missing blank is 60 of communication comes from body language. И там у вас есть такая подэмпатия, 10%. Коммуникация идет через слова, 30% через интонацию и 60%, даже 70% через язык нашего тела. We want to be focusing and working out of that top spiritual listening section. И мы хотим фокусироваться на этом верхнем, на духовном слышании, на эмпатии. Because it's the place where we are valuing, showing love to the other person and to God. Поскольку это в тот момент, когда мы проявляем наш интерес, то, что мы ценим Бога, человека и Бога. And a quick example is one where Jesus went to raise Lazarus from the dead. И один из примеров, когда Иисус воскресил Лазаря. And he was criticized for not getting there on time. И его критиковали. Ты не попал вообще сюда вовремя вообще. He didn't ignore them. Он их не игнорировал. He didn't argue with them. И с ним он не спорил. He could have said, I was busy on the way. Он мог сказать, ну понимаете, у меня тут дела были по дороге. But instead he cried with them. Но вместо этого он заплакал вместе, он прослезился. He felt deeply what they felt. Он глубоко прочувствовал то же, что чувствовали они. He could have easily used all of the other levels of communication, but he didn't. Он мог легко очень перейти на те остальные способы коммуникации, но он этого не сделал. And then he went right to the heart of the matter and he rose the man from the dead. И затем он идет как бы к самому корню этого вопроса, проблемы, и воскрешает Лазаря. All right. On your next page. На вашей следующей странице. Nothing reflects God's love. That's your missing space. Okay. Nothing reflects God's love. Let's see, where is it? Right here? Empathy. Same page, yeah. Read it. Ладно, я буду читать. Он будет читать. If you find the blank, it's nothing reflects God's love as much as true empathetic listening. Ничто так хорошо не может выразить Божью любовь, чем истинное слушание эмпатическое. Ничто не отражает Божью любовь так сильно, как настоящее сочувственное слушание. Страница. Now you can go through and read a lot of the rest, but I wanted to point out number 4 for you. That's on your page. Page 24. It says, based on this knowledge, how should I proceed? И
основываясь на знании этого, каким же образом мне действовать после этого? It's your number four, letter B. Do you have a B? Maybe you have a B. Don't. Ah, so it would be number two there. It says, we must ask at this time under these circumstances, what is the next step that will bring this person closer to Jesus? И то есть, что мы можем сделать? Можем спросить, какой следующий шаг мы можем сделать, или шаг, который приведет человека к Иисусу ближе? So our greatest desire in the midst of listening to someone is, what does God want for them? И то есть самое большое наше желание, когда мы слушаем человека, что Бог хочет для него? What's going to bring them closer to Jesus? Что его ближе приблизит к Иисусу? So I wanted to demonstrate real quickly effective manner of communication. И поэтому я хотел бы очень быстро показать эффективный способ коммуникации. Because this section is not only one about because how we listen to each other is how we listen to God. Потому что то, как мы слушаем друг друга, это то, как мы реагируем и общаемся с Богом. It also helps us learn how to communicate with each other. И это также помогает нам слушать друг друга. Yeah. So I'm going to just real quickly demonstrate. Alan, would you mind coming up? I'm sorry, I didn't talk about it. Я хочу это показать. My apologies. Let me take a quick second. Okay. So when we talk to someone, and this isn't something that can happen all the time, but when you are very interested in someone, when you're doing ministry with someone, поэтому когда вы говорите с кем-то, когда вы служите кому-то, you want to be squared off with them. Вы хотите находиться на одной параллельной линии вместе с ними. You want to be looking at them. И вы хотите смотреть прямо на них. Because a lot of the communication that's happening is what's going on with his whole body. Потому что коммуникация проходит также на уровне тела. His facial expressions, what's going on with his выражение лица, выражение лица, выражение глаз, положение тела. And then as he speaks to you. И когда он говорит с вами. We didn't practice speaking anything, so he's not going to say anything. Ну, мы не будем тут говорить сильно много. You're going to want to parrot back, speak back what he spoke to you. То вы хотите также повторять его слова, что он вам говорит. So that he knows, I heard him. Чтобы он знал, что я его услышал. A lot of times we just don't bother, and we really didn't hear what he said. И часто бывает, нам вообще тоже мы не беспокоимся сильно, мы его не слушаем. All right, does that make sense? Это понятно? Thank you, Alan. Спасибо, Алан. So those are just some quick rules for communicating. Это такие краткие правила в нашем общении. There are some additional rules for if we're sharing feelings. И также есть некоторые другие правила, когда мы свои чувства рассказываем. How we're feeling about each other. Как мы чувствуем друг по отношению к другу. And in short, briefly. Если кратко говорить. You need to take responsibility for yourself. Нужно всегда быть ответственным за себя. Instead of blaming others. Вместо того, чтобы обвинять другого. As you speak to them. В процессе вашего разговора с ним. Okay. Let's go to your page 24. Давайте 24-ю страницу откроем. And am I doing on time? I'm doing good. It's my page 177. Okay. Discussions go more smoothly when one of the parties is willing to be the first to understand the other. И там первая и вторая неделя, где написано, обсуждения проходят более гладко, когда одна из сторон настраивается на то, чтобы понимать. Have you ever seen people talk and they're both talking at the same time? Когда бывает, люди говорят, они говорят одновременно, и тот говорит, этот говорит. Yeah, I don't understand. I have no idea how anybody heard anything. Я вообще не понимаю, как они вообще друг друга понимают. Yeah. And we do that with God. И мы так поступаем и с Богом. We don't take the time to speak. Мы не уделяем время для того, чтобы сказать ему. And then stop to listen. И потом остановиться и слушать его. So we need to want to understand what the other person is saying. Поэтому нужно понимать, что говорит другой человек. Okay. My wife is especially sensitive to this. И моя жена очень чувствительна к этому. Yeah. She'll know when in the midst of a conversation if anybody bothered to listen to her. Она поймет, когда в середине разговора кто-то уже кому-то надоело ее слушать. See, and all the girls know. Видите, все девочки здесь знают, что это такое. Все женщины. And she feels especially bad over it. И она очень плохо себя чувствует, если такое происходит. But I always tell her, people want to be heard. They don't necessarily want to hear about you.
Я говорю обычный. Ну, люди хотят, чтобы их услышали, и не обязательно, как бы, они стремятся, чтобы тебя слушать. But for us as Christians, но мы как христиане, who are wanting to hear from God and ministering to others, которые хотят слушать Бога и служить друг другу, it's better to be the one who's listening. Лучше для нас слушать. And it's okay if they're not delving into us. И ничего страшного, если они у нас так не погружаются, не be interested in what they are interested in. Просто слушайте то, в чем они заинтересованы. Okay. Let's move on to the other side. All right. In order to understand another person, we must be willing to be influenced. Для того, чтобы понимать других людей, мы должны разрешить им повлиять на нас. And sometimes this can be difficult. Иногда это может быть очень трудно. Because you're concerned that you won't get your way. Потому что вы беспокоитесь, а может по вашему вообще не получится. God has a great desire to influence us. И у Бога есть большое желание на нас повлиять. But we get in the way. И мы встаем на его пути. Because we're more interested in being okay. Поскольку нас больше интересует наше хорошее состояние такое. It's an underlying statement that says I don't trust God. A hidden meaning. Mm-hmm. Это выражение я не доверяю Богу несет в себе скрытое значение. Because the truth is, he's going to make it okay for us. Потому что истина в том, что он все с нами будет делать, как бы в порядке сделает. So there is a third alternative in communication. Поэтому в коммуникации есть третья альтернатива. The first, of course, is to get yourself heard. Во-первых, первое это чтобы вас услышали. And that's very selfish. И это очень эгоистично. That's what we typically do with God. Обычно мы так и делаем с Богом. The second is to hear from the other person. Вторая альтернатива услышать другого человека. And never be a part of the process. И самому так и не стать частью процесса. And God has a desire to work with us. И у Бога есть желание сотрудничать вместе с нами. So the third alternative. Поэтому третья альтернатива. Is to work together. Это сотрудничество вместе. It causes ownership on both parts. Поскольку каждый принимает, вступает в свои права. И то первая сторона и вторая сторона. You bring peace between both people. И вы приносите мир между двумя людьми. And you say, well, I don't know any third alternative with God. И вы говорите, я не знаю какой-то третьей альтернативы с Богом. But if you look at when God was speaking with Abraham and the issue of Sodom and Gomorrah. И когда вы посмотрите, когда Бог обращался к Аврааму по поводу Содома и Гоморры. There was actually a third alternative. Там, в принципе, была третья альтернатива. Yeah. Abraham was bargaining for these people. Авраам торговался за этот город. And God was happy to do that. И Богу это понравилось. God wants to listen to you. Бог хочет слушать вас. And he always has the right answer for you. И у него всегда есть правильные ответы для вас. Now it didn't work out that any of these people were good people, and so the whole city got destroyed anyways. Ну, там не было так, как бы люди не оказались слишком хорошие, по-любому город надо было уничтожить. But God valued him so much that he wanted communication with him. Но Бог так сильно ценил Авраама, что он хотел коммуникации обоюдной с ним. And I think sometimes we feel like God does not value us like that. Иногда мы чувствуем, что Бог нас не ценит так же само. Okay. Let's see. We get that? Yeah, we did. All right. Let me hold on a second. I want to make sure that I have all of your blanks. Yeah. Okay. Let's go to your page 28. Давайте 28-ю страницу откроем. Here's part of the issue of communication is what we bring into that communication. И часть коммуникации это то, что мы сами вносим в эту коммуникацию. Yeah. Общение. The top of this says autobiographical listening responses. И как тут говорится, автобиографическое слушание ответов. And what's meant by this is it's my story that's coming into play. Что происходит? Моя история, которая входит на эту сцену действий. It's my story that's affecting what's going on. Это моя история, которая оказывает влияние на происходящее. So what does that mean? Что это означает? So when I'm in the midst of speaking with someone and hearing from them and wanting to minister to them. Когда я в процессе общения с кем-то, и я слушаю, что он говорит, и я потом хочу откликнуться и служить ему. Do I hear through the problems I have? Слушаю ли я с позиции тех проблем, которые есть у меня? Maybe when I was a kid, возможно, когда я был ребенком, I had a mean father with a beard. У меня был плохой отец, у которого была борода. So the moment I speak to a man with a beard, I turn him off.
И I don't listen. И всякий раз, когда я буду говорить с человеком с бородой, я не буду его слушать. Я не буду его воспринимать. Is that their problem or my problem? Но это его проблема или это моя проблема? That's my problem. Это моя проблема. So, we need to remove the things that are problems with us as best we can. И нам нужно постараться, насколько это возможно, удалить проблемы, которые есть у нас. In some circles, they call it leaving your problem at the door. В некоторых кругах это называют оставьте проблемы за дверью. You assess yourself. You assess yourself. И вы как предоставляете себя. And then when you hear something, you decide what I'm feeling, what I hear spiritually, is that God, or you know, I've got something going on that's similar. Let me remove that piece. И когда вы слушаете кого-то и вы определяете чувства, мысли, это от Бога вообще или может быть это что-то мое личное, чтобы Бог это удалил. Okay, so there's four components to this. И существует четыре компонента в этом. You've got them on your paper. It says evaluating or judging. Первое это оценка или суждение. And that's when immediately you've decided what's going on with this person, but it's really what's going on with you. То есть вы определяете, что происходит с человеком, и также видите, что с вами происходит. Self-promoting questions. Затем саморекламирующие вопросы. Where you're trying to look like you're interested, but you're really just trying to show how much you know. Когда вы пытаетесь показаться, что вы заинтересованы, хотя на самом деле вам все равно, и хотите показать, сколько много вы знаете вообще. Telling others what they should do, and it's really all about pointing out their flaws. И то есть сказать, что человеку этому делать, и указать на все его недостатки. And then telling others what they should mean by what they said. Again? Yeah, it's on your number four. Interpreting or telling others what they should mean by what they said. И затем четвертая интерпретация говорит другим, что им следовало бы подразумевать под тем, что они сказали. You see, that doesn't value their opinion. It doesn't value their perspective. Видите ли вы, что это вообще не настоящее оценивание или уважение их мнения? Okay, let's go to your page 29. И 29-я страница дальше. The way we listen to God is depicted by the way we listen to others. То, как мы слушаем Бога, отображается в том, как мы слушаем других людей. And God was very clear to me one day. И однажды Бог очень четко сказал мне. As I received a letter from someone else who heard from God. Однажды я получил письмо от одного человека, который услышал Бога. And in that letter there were three things that God said. И в том письме было три пункта, которые Бог ему сказал. And I know it was God because it just cut me right through. Я знаю, это был Бог, потому что это меня полностью как насквозь пронзило. One of them was honor your wife. Первое это почитай свою жену. And it didn't mean I was being dishonoring. Это не означает совсем, что я не совсем её не почитал. She was here, she'd be the first one to tell you, oh, he's very loving, very honoring. Я её очень люблю, очень уважаю, всё в порядке. Okay. But here's what it means. Here's what it meant. Что это значит? Что значило в тот момент? I wasn't a good listener. Я не был очень хорошим слушателем. He said, "Son, the way you listen to me, that's the way you listen to your wife." И who said? God said. И Бог говорит, сын, слушай меня так же, как ты слушаешь жену, так ты слушаешь и меня. Yeah, and I said, "Well, how's that possible? You know, I just wouldn't do that to you." И я говорю, как же это возможно? Я бы так никогда бы так с тобой не поступил. But in fact, we do. Но на самом деле так и было. We do it because мы так делаем. We spend most of our time communicating with other people. Поскольку большую часть своего времени мы проводим в общении с людьми. And however it is that we communicate. И каким образом мы общаемся с ними. That's what we're practicing. Вот такую практику мы проходим. Опыт. And the reticular activating system. И это ретикулярная активирующая система. That we talked about the other day. О которой мы говорили вчера. Is the one that filters. Это та, которая фильтрует. And the more we practice a certain way, и чем больше мы практикуем, применяем это на практике, it's what causes us to either hear a particular way. То в результате у нас вырабатывается привычка, и мы вот таким образом будем постоянно слушать. Yes. So I actually checked. И в принципе, что я решил сделать, я проверил. I checked how I was communicating with my wife. Я проверил, как же я общаюсь со своей женой. Not an easy thing to do. Это очень трудно сделать.
I listened to what I was saying, because here's her complaint. Потому что вот какая жалоба была. Her complaint is that I really don't listen to her. Вот в чем она жаловалась. Ну, ты не слушаешь меня. Is that I pick out what I think is most important. Поскольку я выбираю то, что было самое важное, по-моему, счету. And I use it to make my point. И это использовали для того, чтобы донести свое мнение. Because after all, I know best. Потому что в конце концов я же знаю лучше. Yeah, truth. Ну, right. Разве не видно? So, and that's what I was doing with God. И также я делал и с Богом. And so I wasn't able to hear from him what he knew best. Поэтому я не смог слушать его то, что он знал лучше, ну что лучше будет. It does not value the other person. И это не выражало наше почтение для другого. And if you practice it long enough, и когда вы так поступаете постоянно, it's actually how you end up speaking to God. То таким же образом вы начинаете с Богом общаться. And you're not valuing him. И вы его не цените соответственно. Through your page here, it says number one: to truly understand, we must listen to more than words. И потом первый пункт, чтобы действительно понять человека, мы должны слушать больше, чем просто слова. And your first bullet point says they are particularly poor at expressing feelings. Words. И там первое: слова особенно бедны, скудно словами выражение чувств. Yet feelings are the things that people most want us to understand. В то же время чувства это больше всего люди хотят их понимать. You know when my wife thinks I love her the most? Again? Do you know when my wife thinks I love her the most? Знаете, когда моя жена думает, что я люблю ее? Больше всего это происходит. When I don't necessarily give her answers. Не тогда, когда я обязательно отдаю ей ответы. But I want to understand how she feels. Но когда я пытаюсь понять ее чувства. I want to go to a deeper level. И я хочу пойти на более глубокий уровень. And God wants us to go to a deeper level when we speak to other people. И Бог хочет, чтобы мы пошли на более глубокий уровень, когда мы общаемся с другими людьми. And the interesting thing. И очень интересно. Is that people need that? We all need that. Что все мы нуждаемся в этом. And they gravitate to you when you do that. И у них будет проявляться гравитация, склонность к вам, когда вы так поступаете. It is a deep understanding. Что это глубочайшее понимание. Spirit to spirit. Дух к духу. The Holy Spirit, who is God, is in you. Дух Святой — это Бог внутри вас. And knows the spirit of the other person. Который знает дух другого человека. All right, let's go to the next one. It says, so when we seek to understand, we must look beyond the surface issues that words describe to consider how people feel. That's your missing word there. Поэтому, когда мы пытаемся понять других людей, то мы должны смотреть сквозь поверхностные проблемы, которые выражены словами, и увидеть, как люди себя чувствуют. When people sense that we're trying to understand their feelings as well as their words, they tend to feel safe. И когда люди видят, что мы пытаемся понять их слова и их чувства, тогда они чувствуют себя в безопасности. When they feel safe, that's your missing word. Когда они чувствуют себя в безопасности, they find it much easier, to discuss the issue. То им гораздо легче обсуждать проблемы. Okay, empathy or spiritual listening with the eyes and the heart. И эмпатия или духовное слушание глазами и сердцем. Feelings rather show up in words, rarely show up in words. И чувства редко проявляются через слова. But rather, let me go right to the word. It says, in other non-verbal cues by listening with the eyes. Но, скорее всего, в невербальных жестах, вашим слушанием, вашими глазами. Non-verbal is what you were missing there. То есть невербальное, в других невербальных подсказках, услышанных глазами. Which is what I was doing with my friend Alan here while we were talking, is explaining to you that you're looking at the whole person. Это то, что я сделал с моим другом Аллом, нам я ему объяснял все. Okay, let's go down to your next missing word. It says, intuition is an extra dimension of complex understanding that poets call the heart. It's under three, under two. Let's see, you're under two. Интуиция — это... Say it again. Intuition is an extra dimension of complex understanding. Интуиция — это дополнительный аспект комплексного понимания. It's listening with the eyes and heart. Когда вы слушаете своими глазами и своим сердцем. So your missing space there is heart. Поэтому там пропущено слово сердце. All right, number three, empathetic listening is deep listening. Затем третий пункт: эмпатическое слушание — это глубокое слушание. These statements of understanding don't always have to be verbal.
you have to go down just a little ways. I'm trying to move quickly. И ниже я эти подтверждения, это понимание, они всегда должны быть вербальными или словесными. The point is to convey our understanding to the other person. Смысл в том, цель в том, чтобы донести наше понимание до другого человека. And I apologize. Let me go a couple sentences up. Я хочу извиниться и возвратиться на пару предложений вверх. Because it's what Alan and I did. Потому что тоже мы сделали с Аланом. It says reflection means restating as clearly as possible what you're understanding. Рефлексия подразумевает подтверждение или подтверждение наиболее ясной форме, как мы понимаем, что мы понимаем. Yeah, when I was an associate pastor at a church, we put together ministry teams. Когда я был помощником пастора, то мы соединяли вместе команды служения. And the funny things happen when you don't communicate back to the person who's talking to you. И происходят смешные, интересные вещи, когда вы не общаетесь с человеком, нет у вас обратной связи. You end up praying for something else entirely different. То есть в результате чего вы молитесь за что-то непонятно откуда, ну, непонятно за что вы молитесь. Only because you think you heard something. Только из-за того, что вы подумали, вы это услышали. And it was really something else. А на самом деле это вообще другие вещи были, о чем надо молиться. Okay. Let's go down to the next sentence. It says these statements of understanding don't always have to be. Did I do that already? Be verbal. Yeah, I did that already. Other person. All right, let's go to the next one. Just as the other person may express feelings clearly through nonverbal cues than through words. Words is your missing space. Так же, как другой человек может чувства невербальными способами, и мы также можем выражать чувства словами. So may we often reflect our of the other person. Вот таким образом мы реагируем. Most clearly through nonverbal cues. Чаще реагируем, как бы проявляем свою реакцию, отклик человеку невербально. Okay, empathetic or spiritual listening is particularly important under three conditions. И чуткое, эмпатичное, духовное слушание особенно важно при трех условиях. Okay, the first, when the interaction has a strong emotional component. Когда в вашем взаимодействии очень эмоциональный, сильный компонент. Emotional is the fill in the blank. И можете заполнить эмоциональное. When we're not sure the other person feels confident that we understand. Когда другой человек не уверен, понимаем ли мы его. That's the other missing blank. Это еще одно. Человек не чувствует уверенность, что вы понимаете. And number four says, empathetic responses can guide both people to understanding. И потом эмпатические ответы могут быть... Where is it? Number four. Это четвертый. Эмпатические ответы могут привести обе стороны к пониманию. Okay. Sometimes the people we're listening to may be totally clear about their feelings and their point of view on an issue. Иногда люди, которых мы слушаем, не будут ясно выражать свои чувства и точку зрения на вопрос. Their interactions with us may clarify things for many as well as for us. Поэтому наше взаимодействие может прояснить ситуацию как для них, так и для нас. It's kind of like when you go to a doctor. Похоже, когда вы идете к доктору. You want to make sure that the doctor heard you. И вы хотите убедиться, услышал ли вас доктор? Yeah. Have you ever been to a doctor who doesn't listen to you? Вы помните всех таких докторов, которые вас не слушали? He's certain he knows why you're there. Ну, конечно, он знает, чего вы туда вообще приперлись. And you end up losing the wrong organ. И в конце концов вы решаетесь какого-то органа здорового. Yeah. So it's important if you're clear about what you know, you want if the person you're talking to is clear about what they know, you want to know that. Поэтому если человек точно знает, что он хочет сказать, вам нужно точно узнать, что же он хочет сказать. Okay. Also, it's often hard for them to separate different aspects of an issue. И очень часто важно разбить на части эти различные аспекты проблемы, вопроса. All right. So the missing blank under that section is this is the sort of thing that we cannot do when we are defensive. И эти вещи мы не можем делать, когда мы пытаемся защитить себя. When we're listening through the filter of our own experience. Когда мы слушаем через фильтр наших собственных переживаний. So that's what we talked about before, is to make sure that we understand who we are, what's going on with us, so that we don't listen through that particular filter. Мы раньше говорили, кто мы такие, что мы делали, какие у нас переживания были, чтобы мы не слушали через этот фильтр. Okay, last one, number five. И пятый пункт.
Empathetic listening allows other people to explore their feelings at their own pace and direction. Эмпатическое духовное слушание дает возможность другим людям исследовать свои чувства в их собственном темпе и направлении. It lets them express and explore their feelings without being threatened. Чтобы они смогли пережить и исследовать свои чувства без какой-то угрозы. Let's see. The next missing space is lives. Their inner terrain is complex, and we must leave its exploration to the person who lives there. Lives is the missing. Here's what happens. If you, sorry. Say it again because it's not so understandable. No worries. If we are not where the treasure is, that treasure lies with them. Much better. Мы не находимся там, где находится сокровище, и это сокровище находится внутри их. Their inner terrain is complex. Их внутренняя терраса, она сложно устроена. So we must leave its exploration to the person who lives there. Поэтому исследование это нужно оставить этой личности, которая живет там. What does that mean? Что это означает? You don't really know what's going on with that person. Когда вы на самом деле не знаете, что происходит с другим человеком. You leave it between them and God. Оставьте это ему и Богу, между ними и Богом. Because that's a treasured place. Потому что это место сокровища, где хранится сокровище. That's why autobiographical responses are so damaging. Поэтому наши автобиографичные отклики приносят наши истории, основанные на нашей биографии, приносят так много ущерба. When we're listening through our own filter. Когда мы слушаем и фильтруем через себя. They imply that we know their terrain. То есть мы намекаем, что типа мы знаем их. Okay, empathetic responses or spiritual listening does not push. И духовное слушание не толкает других. That's the missing word. Это там тоже эмпатические ответы не толкают, and the last one is, nevertheless, our reflection may cast light on an aspect of the terrain that the owner was not seeing. Однако наше подтверждение понимания может пролить свет на аспекты внутренней территории, которые владелец не видел. And what does that mean? Что это означает? That means that sometimes God brings up stuff that's come up in our own lives. Иногда Бог поднимает некоторые вещички из нашей жизни. To help us understand the pain the other person is going through. Для того, чтобы понять нам боль, через которую проходит другой. But it may not be something that you need to necessarily bring right up into their face. И также не обязательно это поднять им и втыкнуть в лицо, ну, because it's a precious area for them. Потому что для них это драгоценно. But it gives you understanding. Но вам это дает понимание, вы понимаете. So your words can be more generalized when you speak to them. Поэтому когда вы общаетесь с ними, вы просто обобщаете все общими словами. And though it may not sound that you are giving a specific interpretation to what God is saying. Хотя бы возможно покажется, вы специфично и детально не говорите, что Бог говорит. Trust me, it is sufficiently specific to them. Можете поверить мне, что для них это очень детально все. And they feel valued because you didn't tread on their territory. И они почувствовали, что вы их уважаете, поскольку вы не копались на их территории. Okay, let's. I'm going to give you some things that are not in your notes. И я хочу еще рассказать вам пару вещей, которых нет в ваших заметках. This is we call it listening to correction and rebuke. Мы называем это слушание нашей коррекции или упреков. And here's the thing: everybody loves to listen to happy things. И вот какая новость: всем нравится слушать что-то очень веселое, счастливое. Everybody loves it when we're in good relationship. Всем нравится, когда у нас хорошие взаимоотношения. Rare is the person who says, "Tell me what I'm doing wrong." Очень трудно с огнем нельзя найти человека, который скажет, скажи, какие у меня проблемы есть. Yeah. Listening to correction and rebuke is difficult. И наше слушание упреков и исправления очень трудно. Write this down. Proverbs 15:31. Можете написать притчи 15:31. The ear that hears the rebukes of life will abide among the wise. Ухо, которое слушает упрек, будет пребывать среди мудрыми. And 15:5. И затем притчи 15:5. A fool despises his father's instruction, but he who receives correction is prudent. Глупец пренебрегает наставлениями своего отца, но кто принимает исправление, будет благоразумен.
How we react to it says something about our character. Наша реакция на упрек указывает на наш характер. And we'll be dealing with some things later about authority that are, we'll hear about and lawlessness that will make it bit more clear for you. И дальше мы также будем говорить о власти, поэтому это более ясно станет для вас. But God honors the person who is honoring someone else, even if they are not, if they're receiving rebuke. И Бог чтит того человека, который чтит этого человека, третьего человека, который, второго человека, который даже не хочет принимать упрек. You can always tell a wise person. Again? You can always tell a wise person. Yeah, you always know when someone is wise. Вы всегда можете сказать, кто мудр, кто нет. Because they don't immediately lash back when someone is giving them correction. А поскольку человек, ну, не мудрый, он сразу будет такой удар обратный наносить, и когда будете его корректировать. The wise value correction. Мудрец, мудрый, он ценит корректировку, обличение. Proverbs 9:8. You can write that down. Притчи 9:8. 9:8. Sorry, yeah. Притчи 9:8. Rebuke a wise man, and he will love you. Упрекай мудрого, и он возлюбит тебя. Yeah. I don't know if this proverb will transfer, but I'll try. It says, if one person calls you a donkey, pay no attention to him. But if five people call you one, go buy yourself a saddle. Saddle. Есть такая эта поговорка. Если один человек называет тебя ослом, то не обращай на это внимания. Но если пять человек называют тебя ослом, то пойди купи себе седло. Is that true? Oh, it does change. It does change. So, and it's absolutely true. I teach in the classroom, and when one child comes to tell me something, I listen. And I'm trying to understand where they're coming from and what's going on with them, but I don't automatically say that what they're saying about me may be true. Yeah, это абсолютно истина, потому что в классе, в школе, когда ко мне подходит какой-то ребенок и начинает мне что-то рассказывать, то я не реагирую на его жалобы, а просто начинаю думать, кто он такой, что он говорит, зачем это он говорит. But when everybody does it, I know it's true. Но когда все начинают это говорить, я знаю, это правда. Okay, let's take a 5-minute break. Давайте 5 минут перерыва сделаем. To be willing to be corrected. И также, чтобы у нас было желание принимать исправление. Because it's how we grow. Потому что это именно таким образом мы растем. Proverbs 17:10. Притча 17:10. Rebuke is more effective for a wise man than 100 blows on a fool. Обличение более эффективно для мудрого, чем 100 ударов для глупца. And we should not become defensive in that process. И в этом процессе не надо пытаться оборонять себя. But we need to remain humble. Но нужно просто быть смиренными. Because God's the one that raises us up. Потому что это Бог, который нас взращивает. Sometimes we feel like we are abused by others. Иногда мы чувствуем, что нас оскорбляют. But if we respond correctly. Но если мы правильно реагируем. God is the one that raises us up. То это Бог, который нас взрастит. My grandmother used to tell me, it doesn't matter what other people say, God knows the truth. Моя бабушка говорила мне всегда, все равно, что мне, что говорят другие люди, главное знать, что такое истина. And he'll take care of you. Что Бог знает истину, и он позаботится о тебе. Now, if the fact is that we can be on the other side of that. We can be the ones giving ill comments. И иногда мы можем быть с другой стороны, мы можем давать какие-то не очень здоровые комментарии. And we call them curses of the tongue. И мы называем это как проклятие языка. Because words can destroy. Потому что слова могут разрушать. And words can build people up. И слова могут созидать людей. And it's not only just the physical word you're listening to. Это не только физические слова, которые вы слушаете. Whether that you have a definition for that word. Whether or not you have a definition for that word. Any word. Допустим, любое слово, какое бы слово ни было, есть определение этому слову. But the fact is that some words cut all the way down into the spirit. Но факт в том, что некоторые слова проникают вглубь вашего духа. And we don't have an overhead or a way to show you. И у нас нет этого примера, где-то, как это показать. But you can look it up on the internet. Но вы можете посмотреть в интернете. There's a site called www.hado.net.
Есть сайт такой HADO или hado.net. And if you look at that site, it's a scientist from Japan that actually spoke over water. Это один ученый из Японии, который говорил в воде. Good words and bad words. Хорошие слова и плохие слова. Вы знаете об этом? Froze it. Very nice. Очень хорошо, вы знаете. But can you tell briefly? Oh, sure. So I'll tell you briefly. So then he froze a little bit of that water. И он заморозил каждую из этих вод, три бутылки. And that water that he spoke well over. Та вода, которой он говорил хорошие слова. Created beautiful crystals. Появились красивые кристаллы воды. And the water that he spoke ill over. Та вода, которой он говорил плохие слова. Looked dark and not well formed. Кристаллы, форма кристаллов была темная и плохая, некрасивая форма. You and I are made of 80% water. Вы и я, мы созданы 80% воды. And though we may not know immediately how that's changing us. И возможно сразу мы не знаем, как это влияет на нас, изменяет нас. Over the long term, it changes us drastically. Но спустя очень долгое время это нас просто драматично меняет. Words can bring us comfort, or they can bring us great pain. Слова могут нас утешить либо большую боль причинить. And people's lives are greatly affected for the long run. In the long term. И в долгосрочной перспективе это также оказывает влияние на жизнь людей. Depending on how we speak to them. И все зависит от того, как мы говорим с ними. So you have to be careful about how you speak to someone you're ministering to. Поэтому очень осторожны будьте в том, когда вы слушаете кому-то, как вы с ними общаетесь. To your family members and friends. Также вашими друзьями, членами семьи. Because it can change them. Потому что это может их изменить. Over a long period of time. Спустя продолжительный период времени. People can have young people's lives can be affected horribly by what they hear over a long period of time. И также жизнь молодых людей очень может сильно ужасно измениться из-за того, что они постоянно будут слышать долгое время. And within a church, gossip. И в пределах церкви сплетни. Is probably one of the greatest destructive factors there can be. Вероятно, один из самых разрушительных факторов, которым только может быть. Because it starts in one place. Потому что начинается это в одном месте. It moves to the next person. Затем переходит к другому человеку. Pretty soon it's all over. И уже скоро это уже везде. Whether it's true or whether it's a lie. Будь это ложь или это не ложь. Gossip is like cancer. Сплетня это как рак. It moves quickly. Быстро распространяется. And then trying to fix it because you cannot retrieve words that have been said. И вы пытаетесь это все как бы ликвидировать, но слова-то вы уже не заберете. Trying to fix it is very difficult. И попытка все это исправить, это очень трудно. So don't do it. It takes a great deal of restoration. Нет, не делайте этого, поскольку это очень сильное разочарование приносит. Let me pray for you. Я Father, хочу помолиться, Отец. We thank you for these people, Lord. Спасибо we pray that, за этих людей. You would watch our mouths. Чтобы ты наблюдал за нашими, за нашим разумом, нашими словами. We pray, Lord, that we would not speak ill over others, but we would speak well over others. Чтобы мы плохо не говорили друг о друге, но хорошо говорили. And that we would value who they are. И чтобы мы ценили то, кем они являются. That we might do that with you. И чтобы мы это смогли сделать с тобой вместе. Amen. Аминь. We're going to go to page 36. Мы сейчас откроем 36-ю страницу. How many of you were blessed by the exercise we did last night? Сколько из вас были благословлены тем упражнением, которое мы делали вчера вечером? When I look at you, I see. Когда мы делали, когда я смотрю на тебя, я вижу. Good, good. Да? Хорошо. What we want to do is make you more confident in hearing God's voice and being able to deliver it to people. И что мы хотим это сделать сегодня, это чтобы вы были более уверены и с более уверенностью, смелостью делали, слушая голос Божий. И это не мистическая вещь. It's very practical. Но это очень практическая вещь. If
What I did last night in giving a word to our lovely sister. И что я вчера сделал? Я сказал слово этой милой сестре. Would have been very scary for me if I had not done that many, many times. У меня бы это не получилось и. It would have been scary if I had not done that, something like that many, many times. Для меня было бы страшно, если бы я бы не делала это много-много раз. Другими словами, что если бы у меня я не упражнялся и не было бы опыта, это было бы страшно. But I was confident that when I asked God to highlight someone and then to give us a word for someone, that He would do it. Но появляется уверенность, когда я спрашиваю у Господа, чтобы Он дал слово, и когда это слово высвобождается. And so, and I haven't been to Bible school. I'm not any different from anyone else. Have never been to Bible school. I just read my Bible and pray and try to develop a closer relationship with God. Я не отличался, как многие из людей, которые не ходили в библейскую школу, не изучали Слово Божие, так как в библейских школах. Все, что я делал, пытался слышать голос Божий. But the training that we're learning in this course was very, very helpful. Но обучение и курс, который мы прошли, изучая этот класс, мне очень-очень сильно помог. So we want to know how we can know God's voice better. When we hear a word, is it God's voice? Is it our own thoughts? How do we know it's really God's voice? И как мы узнаем, это мысли Божьи или наши мысли? Как нам распознать, что от Бога, а что это просто это наши мысли? And we can just grow in discerning God's voice. Мы можем расти, распознавая голос Божий. By spending more time with Him and проводя больше времени с Ним в Его слове. And developing a history of seeking Him on a regular basis. И раскрывая историю или составляя историю, читая. In John 10:14-27, от Иоанна 10 глава. Jesus said, "I am the good shepherd, and I know my sheep, and am known by my own." 14:27. My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. Я есть добрый пастырь, и мои и знаю своих овец, и они знают меня, и мои овцы слышат мой голос, и я знаю их, и они следуют за мной. We are His sheep, and we want to know how to know His voice clearly. Мы его овцы. И он хочет, чтобы мы слышали его голос. On page 36 it says we know God's voice by three ways. 36 странице написано, что мы узнаем голос Бога тремя путями. Number one, by the way He comes to you. То, как он приходит к тебе. By the way He comes to you. Первое, как приходит. Number two. Второе. By the relevance of what He says. Откровениями. Важностью того, что он говорит, слово важностью. And number three, by the fruit it produces in you. И третье, плодами, которые плоды, которые в тебе производит. So last night what I did was I waited. At first I asked who wanted a word from God because God's not going to force Himself on any of us. И что я делал вчера? Я сначала спросил. Кто хочет, чтобы услышали? Почему я это сделал? Потому что я не хотел кого-то заставить, того, который не хотел бы слышать что-то. And then the relevance of what he says, that the word really meant something to our dear sister about her birthday. Важность заключалась в том, что для сестры это слово должно быть важным, то, что Господь должен был сказать. Was the word very encouraging? Слово было ободряющее, сестра? Yes. Да. Yes. Да. And so that's number three. By the fruit it produces. И третье, плоды, которые это производит. So let's go into those in more depth. Number one, the way He comes to you, God woos us and knocks on our heart's door. Давайте поближе, более глубже прочитаем. То, как Он к тебе приходит. Бог приходит и стучится в дверь нашего сердца. He doesn't threaten us. He doesn't force Himself on us. Он не заставляет нас проводить с Ним личное время наше. So on number two it says He does not use threats. И второе написано, что Он не использует запугивание. He doesn't say if you don't listen to me, bad things will happen to you. Он не говорит, что если ты не будешь слушаться меня, то вот это плохое случится с тобой.
He comes to us as a dear father, a loving father. Он приходит к нам как любящий отец. Or a lover who woos us to himself. Или как любимый, который притягивает нас к себе. And number two, that we know his voice by the relevance of what he says to us. И второе, что важностью того, что он говорит. Уместность того, что он говорит. So number one, relevance to time. Первое, это уместность, важность времени. He speaks first to us of things in our lives at the time. Это когда он говорит что, нам о том, что происходит в нашей жизни в данный момент. So he speaks to us according to what's going on in your life right now. И он говорит нам в жизни, что происходит с нами сейчас. He's not going to speak a word to you that doesn't mean anything. Он не будет говорить слово к тебе, если это слово ничего не значит для тебя на тот момент. Number two, resources. Второе, ресурсы. He does not want us to worry about our basic needs. Он не хочет, чтобы мы заботились об элементарных нуждах. He knows what we need and he's going to provide that. Он знает, в чём мы нуждаемся, и он будет обеспечивать. Matthew 6. Матфея 6 глава. 25-27. 25 и 27 стих. And 32. Says, therefore I say to you, do not worry about your life, what you will eat or what you will drink. Там написано, что не заботьтесь, не переживайте, что вам есть или пить. Nor about your body, what you will put on. Не о теле, о чём вам одеваться. Is not life more than food and the body more than clothing? Что жизнь не больше, чем пища и питьё и одежда. Look at the birds of the air, for they neither sow nor reap nor gather into barns. Посмотрите на птиц небесных. Они не сеют и не собирают. Yet your heavenly Father feeds them. Но тем не менее небесный Отец он кормит их. Are you not of much more value than they? Так не более вы ценнее их. So he's going to take care of us. Поэтому он будет заботиться за нас. Number three. Третье. He speaks to us. Он говорит нам circumstances. Через обстоятельства. God will speak to us about things going on around us. Бог будет говорить нам о том, что происходит вокруг нас. He knows why your boss is unreasonable. Он знает, почему ваш босс грубый. He knows what's going on in your neighborhood. Он знает, что происходит по соседству. He knows why our car is not sold or we're having financial problems. Он знает, почему ваша машина не продается и почему у вас финансовые проблемы. And number four, he speaks to us at our level of maturity. И четвёртое, что он говорит нас, говорит к нам на уровне нашей зрелости. In other words, he's not going to give a new Christian a word for that's going to change the destiny of Ukraine. Другими словами, что он не будет новообращенному давать слово, которое будет изменять судьбу Украины. If he gave me a word like that, I don't know anyone in the Ukraine government. Если бы вы мне сказали такое слово, то я никого не знаю в правительстве Украины. They don't know me. Они меня не знают. I have no credibility with them. И у меня нету влияния такого. They don't know that they can trust what I say. Они не знают, могут ли они мне доверять в том, что я буду говорить это истина. So he would give a word like that to someone who has favor with the government. И будет слово обычно дано такому человеку, у которого есть влияние с правительством. And number five, he speaks to us according to his self-established ways. Что Бог говорит согласно его установленным путям. He's never going to speak to us in a way that contradicts the Bible. Он не будет говорить к нам, что будет противоречить Писанию. Everything he says will line up with Scripture. Все, что он будет говорить, оно будет соответствовать Писанию. And then Roman numeral 3, we know his voice by the fruit it produces in us. И номер третий, что мы будем знать плоды, которые это будет производить. It's very important to know the difference between conviction and condemnation. Очень важно знать разницу между убеждением и осуждением. That's what goes in those two blanks, conviction versus condemnation. Плод, произведенный в вас, обличение по сравнению с осуждением. Conviction leaves us with hope for change. Обличение оставляет нам надежду на перемену. We feel conviction when God puts his finger on a particular area of sin in our lives. Мы чувствуем обличение, когда Бог устанавливает свой палец на определенные грехи, которые мы совершаем. And we know exactly what we need to change. И мы знаем,
точно, в чем нам нужно изменяться. And that leads to repentance. И это ведет к покаянию. And relief. И освобождению. But condemnation. Но осуждение. Doesn't pinpoint anything in particular. It just kind of gives us the impression we're a bad person. Осуждение заставляет нас чувствовать, что мы плохой человек. That's what the devil wants to say to you. You're a bad person. Это все, что дьявол хочет, чтобы вы поверили, что вы плохой человек. You can never be forgiven. Ты никогда не будешь прощен. That is not what the Holy Spirit would say. Это не то, что Дух Святой говорит. It also leaves us with feelings that things will never change. И это оставляет нас с чувствами, что никогда не будет изменения. That we'll never be able to get out of the bad situation. Что у нас никогда не получится выйти с этой плохой ситуации. The second bullet says it makes you feel there's a mountain of failure so high, why try to climb it? Заставляет вас чувствовать, что гора неудачи так высока, поэтому зачем пытаться на нее взбираться? And the third bullet, your anguish increases because no remedy is given that seems great enough to heal your pain. И ваше отчаяние возрастает, потому что вам кажется, что нет средств, которого было бы достаточно, чтобы исцелить вашу боль. Бог часто будет обличать грех, который необходимо, чтобы измениться. But he wants us to get past that and be done with it. Но он хочет, чтобы мы вот так прошли и пошли дальше. Also, the fruit that it produces in us will affect how we perceive others. И также плоды, которые потом производят в нас, позволят нам, как мы, как плоды воспринимаются, это как мы других воспринимаем. That's the next two blanks, how you perceive others. Как вы воспринимаете других? He shows you how he sees other people. Он показывает вам, как он смотрит на других. And the love that he has for their hurting condition. Он показывает вам любовь, и состояние их сердца. In our church we have a team of people that often goes out. У нас в церкви есть команда, которая часто идет на улицы. And we listen to what God might want to say to people that are on the streets. И мы слушаем то, что Бог пытается сказать для людей, которые проходят по улице. One afternoon we went to a train station. И в один день мы пошли на станцию, на ЖД вокзал. And we did just what I did last night. We listened to God and we'd then walk up to people and say, "Would you like an encouraging word?" И мы делали то же самое, что мы делали вчера. Мы слушали сначала, что Бог хочет сказать, и потом мы подходили к людям и спрашивали, хотите ли вы услышать слова ободряющие? And it was a very eye-opening experience for me. И для меня это было как раскрытие нового. Because the people that looked like they didn't have anything going for them. Потому что выглядело так, что люди, которые похожи были, что для них ничего не светило. Received words of Они получали encouragement слова ободрения. That really gave a great insight to all of the great gifts and qualities they have going for them. И те слова ободрения, которые просветляли те дары и призвания, которые через что они проходили или что они имели. The tremendous love that God has for them. И они чувствовали любовь, которую Бог имел для них. So God reminds us of our own weakness, which generates humility in us towards them. That's number three. И Бог напоминает, что Он имеет сострадание и показывает любовь, да. So God's words are always encouraging, strengthening, comforting. Божьи слова всегда ободряющие. It's not written. Mm-hmm. You got that? Господь напоминает нам о наших собственных слабостях, и также это вырабатывает смирение в нас. When God looked at Saul of Tarsus, he saw the Paul that he would become. Когда Павел посмотрел на Савла из Тарса, он увидел Павла, кем он стал. When God looked at Jacob, he saw the Israel that he would become. Когда он посмотрел на Якова, он увидел Израиля.
Too many times we look at people where they're at today. Слишком часто мы смотрим на людей в их сегодняшней ситуации. And we make the mistake of judging them. И мы делаем ошибку, осуждая их. By thinking that's all they'll ever be. Думаем, что они вот такими вот и останутся. But we discover that God wants us to look at people in the way that where they're going, where they're what they're going to become. Но мы находим, что Бог смотрит, что кем они станут. And the greatness He has for them. И вот это величие, которое Он имеет для них, будущее. In number 5, your faith is strengthened. И пятое, что ваша вера усиливается. As we hear God's voice. В то время как мы слышим голос Божий. As we hear His voice and see His ways unfold, it strengthens. Когда мы видим Его пути, это нас поддерживает и это укрепляет. And sustains your faith. И подкрепляет нашу веру. And we trust that the final outcome will be good. И мы надеемся, что конечный результат будет хороший. It builds continually on the fact that He is not limited by our limitations. И мы возрастаем знания, которые приходят с опытом, о том, что Он не ограничивает нас нашими собственными ограничениями. As we're still at the bottom of the page talks about being still. И в конце говорится о том, чтобы быть спокойными. Being still brings peace. Потому что когда мы спокойны, приносит мир. We talked yesterday about peace being the potting soil for revelation. Мы говорили о том, что мир это как подготовка для откровение. It's very difficult to hear God's voice if we're nervous or stressed. Очень сильно слышать голос Божий, когда мы под стрессом, когда мы переживаем, и в то же самое время мы пытаемся услышать голос Божий. We were at the mall one day, the shopping mall. Мы были в магазине. In Texas. В Техасе. And there was a team of 3 of us who were learning to give encouraging prophetic words to people. И нас было 3 человека команда, которые мы тоже упражнялись давать слова людям, прохожим, вдохновляющие слова. And so as people would pass by, we would ask, "Would you like an encouraging word today?" И в то время, когда люди проходили, мы останавливали людей и спрашивали: "Хотите услышать слова ободрения?" And a young man walked up to us and he said, "Yes, I'd like an encouraging word." И один молодой человек подошёл и сказал: "Да, я хочу услышать слово." And so as we waited on God, we gave him words about his destiny. И в то время, когда мы ожидали от Господа, мы сказали им ободряющее слово относительно его судьбы. We felt that God was saying that God had a wonderful destiny for him. И мы почувствовали, что Бог сказал, что у него чудесная судьба, Бог приготовил для него. He was very grateful as he listened to us. И он настолько был благодарен в то время, когда он слушал нас. He ended up shaking all of our hands. И закончилось тем, что он всем нам начал пожимать руки. And saying, I was just asking God and praying. Он говорит, что вы не представляете, я только просил Господа. Asking him if he had any purpose for my life. Я молился и спрашивал, есть ли у тебя цель для меня в жизни? If there was any reason why I was born. Есть ли вообще причина, почему я родился? So he said, I know God sent you here. И он сказал, я знаю, что Бог вас прислал сюда. To give me those words. Чтобы вы дали мне эти слова. So what we're learning in this class is not just for ourselves, but we're learning to speak to others the words of God. И чему мы учимся в этом классе? Мы учимся, что Бог говорит не только, мы учимся, что мы можем слышать голос Божий не только для себя, а также для того, чтобы мы могли делиться и ободрять других. Чтобы передать слово для других людей. It does take training and practice. Конечно же, необходимо опыт и нужна практика. But we и can обучение. Learn, we can learn to hear God's voice and deliver it to others. Но мы можем научиться слышать голос Божий и также высвобождать это. On where it says practical tips for delivering a word. На 37 странице написано практические советы по передаче слова. This is the nuts and bolts. This is where it gets down to the very practical. Это вот самые такие практические советы. Practical things about delivering word. Практические советы, как высвобождать слово. First of all, we need to believe that God wants to speak to us and through us. Первое, мы должны верить, что Бог говорит через нас, нам и через нас. I've never been to Bible school. Я никогда не был в библейской школе. And so it would be easy for me to think, well, I'm not a prophet.
И для меня очень легко было бы думать, что я не пророк. But then I look at 1 Corinthians 14. Но тогда я смотрю 1 Коринфянам 14 глава. And in verse 1 it says, desire spiritual gifts, but especially that you may prophesy. Первый стих написано, что ревнуйте о дарах духовных, но больше всего о пророчестве. Okay, now let me ask you this. Would God ask us to о том, чтобы пророчествовать? Would God ask us to desire to prophesy if he was not going to give that to us? Хочет ли Бог, чтобы мы желали пророчествовать, если он не даст нам этот дар? No. Нет. Look at 1 Corinthians 14:31. Посмотрите 1 Коринфянам 14 глава 31 стих. It says, for you can all prophesy. Написано, чтобы вы все пророчествовали. That all may learn and all may be encouraged. Чтобы все научились и все были ободрены. So и чтобы все назидались. So any belief we have that we can't do this. И если кто-то здесь, который верит, что мы не можем это делать, это ложь. Это твердыни, которые мы должны убрать из нашего разума. So it's not only that we can do it, God wants us to do it. И это не просто то, что мы не можем делать. Бог хочет, чтобы мы это делали. So number two says we need to trust in the sense of peace that the Holy Spirit brings. Номер два говорится, что довериться ощущению мира, которое приносит Дух Святой. И если в вашем духе есть тяжесть, остановитесь, пока мир не возвратится. And if your spirit is uneasy about a word, и если в вашем духе есть такое беспокойство, you can back off a little bit and not speak out the word, but wait till peace returns. Вы можете немножко подождать и дождаться до тех пор, пока мир вернется, и тогда продолжить. Now sometimes we may be nervous, but that doesn't mean that there's not peace there. Иногда вы можете даже нервничать, но это не означает, что нет мира. I know that the athletes in the World Cup. Я знаю, что атлеты на Олимпиаде. May be nervous before the big game. Перед большой игрой они переживают. But if you ask them, are you sure you're supposed to be here? Но если вы их спросите, вы уверены, что вы должны быть they здесь? They would say, absolutely. Они скажут, конечно же, абсолютно. So that's you can be nervous and still be at peace. Поэтому вы можете переживать, но тем не менее быть в мире. And just like we did last night in the exercise, when I look at you, I see. И так же самое, как вчера вечером, когда мы проводили это упражнение, когда я смотрю на тебя, то я вижу. Number three, you yield to the wooing of the Holy Spirit. Третье, подчиняемся желанию Духа Святого. And God's not going to take control of you so that you're a robot or a puppet. Бог не будет контролировать и возьмет вас в такой контроль, чтобы вы оказались роботом или игрушкой. He gives you the freedom to speak the word. Он дает вам свободу, чтобы вы могли говорить слово. Number four, you may have physical sensations. Четвертое, вы можете иметь даже физические ощущения. But that should not really be the reason to give a prophetic word. Но это не является причиной для того, чтобы вы начали высвобождать пророческое слово. If I get nervous or I feel my heart pounding and I walk up to pastor and say, Pastor, my heart's pounding, I think I have a prophetic word. Если я начинаю нервничать, переживать, и мое сердце так начинает колотить, и я подхожу к пастору и говорю, пастор, у меня сердце колотится, я думаю, что у меня есть слово пророческое. I may have a prophetic word for the church or for a particular person. Может быть, у меня есть пророческое слово для церкви или для какого-то определенного человека. But just because my heart is pounding may not mean it may not be because my heart's pounding. Но если мое сердце так сильно бьется, это не может быть не является причиной. God may give physical sensations when we first start to give prophetic words. Бог может побудить эти ощущения физические для того, чтобы мы начинали принимать слово. You may feel sweaty palms or your heart may start pounding. Иногда вы можете почувствовать, как ваши ладони они мокреют, или же что еще? Или учащается сердце. But as we mature, you shouldn't depend on that. В то же самое время, как мы будем расти и быть зрелыми, нам не нужно основываться на этих вещах. Because you can have very real prophetic words without those sensations. Потому что вы на самом деле можете получать пророческое слово даже без физических ощущений. Another
practical tip is to recognize timing. Также совет практический – это время. And as sometimes the timing is, you don't have to give the. Let me start off. The timing. Yes, the word may not be for a. May not. The timing may be for now or another time. Время. Время важное. Что может быть это не для этого времени или может быть для другого времени. So all prophetic words are not for right now. Все пророческие слова не всегда означают вот для сейчас. Remember, God told Daniel to seal up the words of prophecy. Помните, в книге Даниила Бог сказал Даниилу, что запечатать слова сии. Until the end time. До конца времен. So that's in Daniel 12, verse 4. Написано Даниила 12 глава 4 стих. If you give a word of prophecy at the wrong time, sometimes it can be like scratching fingernails on a chalkboard. Иногда, когда вы высвобождаете слово пророческое не вовремя, это равносильно, что вы берете и царапаете когтями по доске. It's more of an irritation, it doesn't have the right effect. Происходит больше раздражение, чем эффект, который должен был бы получиться. Another tip to remind yourself of is that receiving a message from the Lord does not have to be by an angelic visitation. Также принимая слово Божье, это не должно всегда посещение ангела. Вот вы увидели ангела и вы поняли, что это слово Божье. God can speak to us in a variety of ways, and He will. Бог будет говорить к нам разными способами, путями, и Он будет это делать. Some people, last night, did any of you see pictures in your spirit? Вчера кто-то видел картины? Several people saw pictures. Многие люди видели картины. Did any of you see words? А кто-то видел слова над людьми? Слова. No words? Okay. Вчера в упражнении, когда вот вы говорили. Okay. Did anyone hear us hear any words? А кто-то слышал слово? Слышал? See? So God can speak to us in many different ways. Поэтому Бог может говорить к нам разными путями. Not always the same. Не всегда одинаково. It's very important to understand that we are interpreting God's words and not translating them. И очень важно, что мы When you translate, мы дословно переведем. Let me explain. Okay. Okay. We're not giving word for word what God is speaking. Очень важно понимать, что мы истолковываем это слово Божье, а не переводим. Вот это правильно. It's not always necessary or possible to do that. Это не всегда необходимо или нужно это делать. Especially for those of you who saw pictures. Особенно для тех из вас, который видел картину. Last night what I saw for the dear lady was I just saw a picture of a birthday cake. Вчера для нашей дорогой сестры я видел торты, которые на день рождения приносят. And so that birthday cake can mean many things. Торт на день рождения означает очень много вещей. And I didn't know what it meant. И я не знал, что это означало. So I just had to wait on the Holy Spirit. И мне пришлось ожидать Духа Святого. And then that's when He made me to understand what it meant. И тогда он мне дал понять, что это означало этот торт. That he valued all of her birthdays, even though she may not have felt valued on all of the birthdays. Что даже тогда, когда ее не почитали на дне рождения, но Господь хотел, чтобы она знала, что он ее почитал на каждый день рождения. And that just came by a knowing. All of a sudden, I just knew that's what it meant. И тут внезапно я четко понял, что вот это вот точно означало эта картина. But you see, we have a lot of freedom in giving the interpretation and telling what a word means. Но видите ли, у нас тут появляется много свободы, как мы можем перевести то, что Бог нам дает. Now, once you've received a word from the Lord, то время, как вы приняли слово от Господа, you're not finished. You have to ask yourself, what do I do now? Вы не заканчиваете на том, что вот вы услышали,
и все, вы спрашиваете, что следующее? Sometimes if God gives you a word for someone, it may just be to pray for them. Иногда, когда Бог дает слово, может быть, еще нужно помолиться за тех людей. There was a young lady that came and brought me a bunch of papers, and she said, "Interpret these dreams for me." Был такой случай, и девушка пришла ко мне и принесла несколько бумаг и написанные, и она говорит, "Слушай, пожалуйста, переведи вот эти сны, которые у меня приснились." She had had many wonderful dreams from the Lord, but they were all about the end times, about things like you would read in the Book of Revelation. И были очень интересные сны, которые были описаны на этих бумагах, которые в общем-то, оно описывалось о последнем времени. Такие сны подобные вы прочитаете в книге Откровения. Why would God give her something like that? Почему бы Бог дал бы ей такие сны? Well, it wasn't for her to do anything about it. И she wasn't supposed to do anything about it. Ей не нужно было ничего делать. It was really more for training her to hear His voice. Но я думаю, что это было для того, чтобы обучать ее, как слышать голос. And for her to pray. И чтобы она молилась. Sometimes we'll have words about other people or dreams about other people. Иногда мы можем видеть сны о других людях или слышать слово о других людях. And it's more to understand that God wants us to pray for those people. И это для того, чтобы мы молились. Бог хочет, чтобы мы молились за других людей. We don't always have to go to them and say anything to them about it. И нам не нужно идти к этим людям всегда и говорить что-то им. Every word that God gives us is part of His training process. Каждый раз, когда Бог говорит нам что-то, это процесс. So that we'll learn to hear Him more обучающий процесс more для clearly. Того, чтобы мы могли слышать Его более и более точно. When you do deliver a word to people, it's important to speak in your natural tone of voice. Когда Бог дает вам слова, очень важно, чтобы говорить вашим голосом, которым вы обычно говорите. Good friend of mine who is an evangelist, he would tell me often, "Stop, don't be religious about it, just do it." У меня был друг евангелист, который говорил: "Перестань быть религиозным, просто делай." That's a good rule. Это очень хорошие правила. So we don't want to sound religious. We just want to speak normally. И нам нужно научиться говорить нормально, когда мы передаем слова Господа. If you do have a word of prophecy for an entire church, like a room like this, если у вас есть слово пророческое для всей церкви или общины, вот как в этом зале, например, it's important to speak loudly enough for everyone to hear. Очень важно, чтобы говорить громче, чтобы все слышали. As Paul said in 1 Corinthians 14:8. Как Павел говорит 1 Коринфянам 14 глава 8 стих. For if the trumpet makes an uncertain sound, who will prepare for battle? Что если звук будет неясный, то кто будет готов для битвы? Another good rule is to leave words about correcting people and directing people to higher level prophets or more mature spiritual leaders. Words about correction or direction. Okay. Any words about correcting people's lives, bringing correction to people or directing them to do something in particular, we should leave that to the more mature spiritual leaders. Если вы получаете слова коррекции от другим людям направлены, то лучше всего эти слова коррекции или что им нужно делать оставлять и для лидеров, чтобы лидеры этими чтобы это делали. So, in other words, said to Tatiana, I think you need to pack up your family, sell your house, and move to Germany. Например, если я сейчас повернусь к Татьяне и скажу, слушай, я думаю, что тебе нужно упаковать свои вещи и свою семью и переехать в Германию. She should not do that. Ей не нужно это делать. And I should not have said that. И мне не нужно было бы говорить. If that really was God's will for her family, если бы это по-настоящему была воля Божья для ее семьи, he would confirm that with several different sources. Он бы подтвердил это через различные источники. In several different ways. И различными путями.
Now, one way that God did this in the New Testament. Один из путей, как Бог сделал это, мы видим в Новом Завете. Was he sent the angel of the Lord to Joseph and told him to flee to Egypt with the baby Jesus? Это когда он послал ангела к Иосифу и сказал: "Убегай", и повёл его в Египет. In that case, if you got the angel of the Lord appearing to you and talking to you. В том случае появился ангел Божий, и он начал говорить открыто. You can trust him. И вы можете доверять ангелу. But anybody else, you need confirmation. Но если кто-то другой говорит вам, вам нужно подтверждение еще нескольких источников. Any word that's given also should be encouraging. Любое слово, которое говорится вам, оно должно быть ободряющее. It should be given in the character of Jesus and with the fruit of the Spirit. И о характере и образе Иешуа, Иисуса. In other words, I shouldn't give a prophetic word to someone in anger or any kind of unkindness. Другими словами, что мне нельзя, не нужно говорить пророческое слово, если у меня есть гнев и неуважение к этому человеку. And I stay within the guidelines of Scripture. Every prophetic word should line up with Scripture. Каждое пророческое слово должно соответствовать Писанию. And then after we give the word that we feel is from the Lord. После того, как мы высвобождаем слово и мы это слышали от Господа. We stop. Мы останавливаемся. In other words, sometimes we think the more we talk, the better we make it. Другими словами, мы часто думаем, что чем больше мы скажем, тем лучше это будет для really людей. True. Тем лучше получится, но это неправильно. A true prophetic word from God is like a precious diamond. Настоящее пророческое слово – это как бриллиант. It's very valuable to that person. Это очень ценно для этого человека. And if we pile our own opinions, our own fluff on top of that. Если мы добавляем наши собственные мнения и свои убеждения сверху на то слово. It's like taking a bunch of hay and piling it on top of the diamond. Это равносильно, что мы берем очень много соломы и покрываем этот бриллиант. So then it's hard for the person to find the diamond and all the wood, hay and stubble that we've piled on top of it. И тогда человеку очень будет тяжело найти этот алмаз из-за того, что столько много деревяшек и колючек, которые закрывают и не дают возможность увидеть. So after I give a word from the Lord. После того, как я высвобождаю Слово Божье, I don't keep going and say, okay, and now you need to read your Bible on a daily basis. You я need to pray, иду you need to к этому человеку и не говорю так, а теперь ты должен читать Библию каждый день, должен ходить в церковь каждую неделю и... That's all giving my own advice. Это все, что происходит, я даю свое собственное мнение и наставление. So I give the prophecy and I stop. Я высвобождаю слово, и я останавливаюсь на этом. Adding more to it does not make it better. Добавляя к всему то, что сказано, оно не помогает. A word of encouragement should draw the person closer to God. Слово ободрения должно привести человека ближе к Богу. By convicting the person of his distance from God. И если человек на дистанции находится, так это слово, оно будет приближать, обличать это слово будет. It creates hope in that person. И также дает надежду этому человеку. So they have hope that they can escape the despair of their life. И дает надежду, и которая, если человек находится в отчаянии, то появляется надежда, и которая они могут избежать это отчаяние. God says in Jeremiah 29:11. Иеремия 29 глава, 11 стих, Бог говорит: For I know the thoughts that I think towards you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil. Ибо только я знаю намерения, какие имею вас, говорит Господь. To give you a future and a hope. Намерения во благо, а не на зло, чтобы дать вам будущность и надежду. If we give a word to someone, we should look for it and wait for God to confirm His word. Если мы даем слово, мы должны, если мы высвобождаем слово, мы должны ждать, и чтобы это слово было подтверждено. We shouldn't take it personally if the leaders or the person we speak to reject our word. И мы не должны лично принимать как личное оскорбление, если лидерам, которым мы предоставляем это слово,
они не примут это слово. We shouldn't get bitter and angry and say that word was from God. They Нам should be receiving сердиться, it. Не нужно сердиться или обижаться и говорить: так это же слово было от Бога, почему вы не приняли? 2 Corinthians 13:1 says that everything must be confirmed by two or three witnesses. 2 Коринфянам 13:1 написано, что должно быть подтверждено двумя или тремя свидетелями. We should expect leadership to judge any words that we give that we feel are from the Lord. И мы должны ожидать, что любое слово, которое мы будем высвобождать, которое мы говорим, что это от Бога, оно должно быть взвешено и проверено лидерами, что есть, да. That's part of their job. Потому что это часть их работы. It says that in 1 Corinthians 14:29. Это написано 1 Коринфянам 14:29. Let two or three speak and let the others judge. Пусть 2-3 говорят, а остальные пусть судят. Number 16, we should wait for favor and only give a word that's equal to the favor you have. Мы должны ждать благоволения и давать то слово на уровне того благоволения, которое вы имеете. When Esther went in to speak to King Ahasuerus, когда Эсфирь пошла к царю, she waited until he lowered the scepter. Она ожидала до тех пор, пока он опустит скипетр. That's what we should do too. We should not force a word on somebody. То же самое мы должны делать. Мы не должны усиливать, чтобы кто-то принял или кто-то слышал это слово. But we should wait until they say it's okay. Но мы должны ожидать и ждать, пока этот человек не скажет: хорошо, можешь говорить. Favor is a very important part of giving prophetic words to people. Благоволение очень важно, когда вы будете высвобождать слово. If someone comes up to you and says, "Do you have a word from the Lord for me?" Если кто-то подойдет к вам и спросит: "У вас есть слово от Господа для меня?" You have great favor and great freedom to speak into their lives. Тогда у вас есть большое благоволение и большая свобода, чтобы вы говорили в жизни этого человека. But if you approach them and say, "I have a word from the Lord for you," но если вы подходите к человеку и говорите: "У меня есть слово для тебя от Бога," you don't have as much favor or as much freedom to speak into their lives. В таком случае у вас нету много благоволения и много свободы говорить в жизни этого человека. And if I was to pick out someone in the audience for a prophetic word, и если бы мне пришлось бы поднять кого-то из зала, чтобы высвободить пророческое слово, I would have even less freedom and less favor. У меня бы было бы еще меньше свободы, еще меньше благоволения. What I mean is, if I had something very private to tell them, it would not be appropriate in a group setting. Другими словами, что если бы мне нужно было сказать что-то личное этому человеку, то я не мог бы сказать в присутствии всех остальных. Okay, number 18. What do это I do if I make a mistake? Что мне делать, если я сделаю ошибку? And the answer is that we all make mistakes. И ответ таков: мы все делаем ошибки. We should expect it. Мы должны ожидать. But not worry about it. Но что мы будем совершать ошибки, но мы не должны переживать. There are no clean births. There are no clean births. Физически нету, когда человек рождается, нету чистых детей, когда они рождаются в этот мир. When you have an athlete training for the Olympics, когда олимпийцев подготавливают, they may fall many, many times in practice. Когда они практикуются, они падают много-много раз. But they get up and they get better. Но тем не менее они встают и они улучшаются. It's the same way in learning to give prophetic words to people. Так же самое, когда мы обучаемся в процессе, когда мы высвобождаем пророческие слова к людям. If we don't quit, we'll get better. Если мы не будем сдаваться, то мы станем лучшим. We learn from our mistakes. Мы учимся от наших ошибок. But as mistakes come, we just ask God to forgive us and show us how we messed up. Но в то время, когда мы будем ошибаться, мы должны спрашивать Господа, чтобы Он помог нам. And then He will give us grace. И Он будет давать нам благодать. And allow us to continue and get better. И Он позволит нам, чтобы мы были лучшими. Is that the end of that section? Number 18. Okay. What we'd like to do now is another exercise, and we need to remember
И что мы хотим сейчас сделать? Еще одно упражнение. That prophetic words must be strengthening, comforting. И мы должны помнить, что пророческое слово, оно должно быть укреплять, вдохновлять. And encouraging. И укреплять, вдохновлять и ободрять, воодушевлять. Okay. And remember, we're just practicing. И помните, что это всего лишь практика, упражнение. So don't worry about messing up or being perfect. Поэтому не переживайте, если вы будете ошибаться или что-то у нас не получится. You're in a safe place. Вы в безопасном месте. And we're all in the same boat. We're all in this together. И мы все на одном корабле. Мы все вместе. Okay. What we'd like. Хорошо? What we'd like to do. Что я бы хотел сделать? You can close your books. Вы можете закрыть книги. Перед тем, как мы приступим к этому упражнению, я хочу зачитать из места Писания. Все берут Библию с собой, а? Before I wanna get to the scripture, очень важно. I would like to read the scripture. От тот же Коринфянам, как мы говорили, да, желаю, чтобы вы все говорили языками, но лучше, чтобы вы пророчествовали. Ибо пророчествующий превосходит того, кто говорит языками. А значит, что он при том еще истолковывает то, что он пророчествует. Коринфянам 14 глава. И здесь написаны такие слова. Итак, вы, ревнуя о дарах духовных, старайтесь обогатиться ими к назиданию церкви. Слышите? Ревнуя о дарах духовных, что мы должны делать? Помни, что эти дары должны служить к назиданию всей церкви. Это слово созидание, да, говорим? Building up. Это будет 12 стих. And this is 12th verse. Пророчество же не для неверующих. Пророчество не для неверующих, а для верующих. And to prophesy for the believers. Для чего это нужно? Why it's needed? Для назидания. Слово назидание, еще другое мы говорим, корень один тот же. Назидать или созидать, да? Созидать свою общину. 24 стих. Но когда все пророчествуют, войдут, кто неверующий или незнающий, и он всеми обличается и всеми судится. That all will speak into his life, and he will be convicted. В то время, когда мы пророчествуем друг другу, для назидания, for building up, for edifying each other, для установления правил Божьих, to build up the God's rules, войдет какой-то неверующий или незнающий, if the person unbeliever will come. И внезапно он что обличается, то что он становится как so unbeliever, if comes, стекло прозрачное. He will become like a glass that everybody will see through. Потому что Бог начинает действовать. Because God starts to work таким in him. Таким образом тайны сердца его. The secrets of his heart. Что делается? What will happen? Обнаруживается, и он падет ниц, поклонится Богу и скажет. And he will истина fall before среди God, вас Бог. And he says, truly God is among you. Это 24 стих, 14 глава 1 Коринфянам. 25 стих. Чтобы вы понимали, что здесь происходит. Бог сегодня хочет и желает, чтобы народ его научился двигаться в его духе для назидания друг друга. Today, so his people will learn how to edify each other. Итак, что же, братья, когда вы сходитесь, so what, brethren, у каждого из вас есть псалом, when you have song, есть поучение, you have teaching, есть язык, you have tongues, есть откровение, то есть you have revelation. Пророческое слово, да? It's a prophetic word. Есть истолкование. And there is interpretation. Все сие да будет everything к is, has given for назиданию.
for building up, for edifying. Пророческое слово, the prophetic word, никогда не служит для разрушения. It never comes for, the true prophetic word doesn't come for destruction. Знаете, что когда люди приходят и высвобождают when people come, как бы разрушительную силу какую-то, больше как проклятие, а проклятие не от Бога. It's more like a, it looks понимаете, like да, что curses, я говорю? Злое. And, but the curse is есть not моменты, from God. Когда обличение в каких-то плохих делах, the conviction comes, well, there's a word of conviction. Оно будет созидать восстановление. But the true word will bring to build. Итак, to restoration. И пророки пусть говорят двое или трое, а прочие пусть рассуждают. Let talk. И последний. Let judge. Ибо все один за другим можете пророчествовать, чтобы всем поучаться и всем получать утешение. So you may all be prophesying and you all be encouraged. Я специально это подчеркнул у себя. It's at 31st verse Corinthians. Ибо все один за другим можете что? Что сейчас будет? Сейчас будет упражнение, которое будет с этим всем связано. It will has to do with this. С этим вещью. Я хочу, чтобы вы сейчас были открыты к тому, чтобы быть послушным к следующим правилам, которые будут говориться вам. Для назидания друг друга и чтобы вы поднимались в вере. Окей? Okay?